Здравствуй, маленький зритель смайлика! Я Настя, и это музыкальные словечки. Сегодня мы с вами побываем в настоящей деревне и послушаем, кто и как там поет. Ну а для начала, конечно, поздороваемся с нашей Зоюшкой-совой, споем для нее приветственную песенку. Ребята, обязательно подпевайте и повторяйте все движения за мной. Совушку-сову я позову. Ау, ау. Совушка-сова летит к нам сама. Я Зоя-сова над лесом кружу. Что видела, что слышала, сейчас вам расскажу. Там ветер шуршит, листочек летит. Ух, там дятел стучит, и змейка шипит, лягушка кричит, и рыбка молчит. Ребята, в деревне в открытое окошко залетела муха. И такая эта муха надоедливая, то на носик сядет, то на ушко. Мы сейчас с вами будем петь песенку про муху и внимательно следить за ней глазками. В открытое окошко залетела муха, покружив немножко, села мне на ухо. Пожужжала, пожужжала, сушка на ушко полетала. Пожужжала, пожужжала, сушка на ушко полетала. То на челке примостилась, то на носик опустилась. То на челке примостилась, то на носик опустилась. Жмурю глазки, открываю, много раз так повторяю. Жмурю глазки, открываю, много раз так повторяю. Муха приставуха, кыш, да когда ж ты улетишь? Муха села, где светло, на оконное стекло. Ну а это деревенская лошадка. Она скачет и считает кочки, маленькие и большие. Сейчас мы будем петь песенку и считать кочки вместе с лошадкой. Вот лошадка бежит по ровненькой дороге, быстрые, сильные у лошадки ноги. Маленькие кочки лошадка замечает, скачет лошадка, кочки считает. Кочки большие лошадка замечает, скачет лошадка, кочки считает. Маленькие и большие кочки замечает, скачет лошадка, кочки считает. Маленькая-маленькая, снова большая, скачет лошадка, кочки считая. Ребята, а сейчас мы с вами выучим песенку и посмотрим, какие животные живут на хуторочке. Ну а сначала внимательно послушайте эту песенку. Как настанет вечерок, вечерок, приходи на хуторок, хуторок. Тут увидишь ты картинку, как кормлю свою скотинку. Коровке сухую траву, мукашку, барашку даю. Бе лошадки овес
целый воз, иго-го, а киски молочка я принес. Мяу. Как настанет вечерок, вечерок, приходи на хуторок, хуторок. Тут увидишь ты картинку, как кормлю свою скотинку. Му, би, иго-го, мяу. Му, би, иго-го, мяу. Ребята, а сейчас мы с вами выучим слова этой песенки. Повторяйте за мной. Как настанет вечерок, вечерок, приходи на хуторок, хуторок. Тут увидишь ты картинку, как кормлю свою скотинку. Коровке сухую траву. Му, кашку барашку даю. Бе. Лошадки овес целый воз, иго-го, а киски молочка я принес, мяу. Ребята, вы сейчас посмотрите мультфильм с этой песенкой. Смотрите и обязательно подпевайте. Как настанет вечерок, вечерок, приходи на хуторок, хуторок. Тут увидишь ты картинку, как кормлю свою скотинку. Коровке сухую траву, му, кашку барашку даю. Бе, лошадки овес целый воз, иго-го, а киски молочка я принес. Мяу. Как настанет вечерок, вечерок, приходи на хуторок, хуторок. Тут увидишь ты картинку, как кормлю свою скотинку. Му, бе, иго-го, мяу. Му, бе, иго-го, мяу. Ребята, а сейчас вы посмотрите этот мультфильм еще раз, но только без моего голоса. Все пойте сами. Подошло к концу наше деревенское музыкальное занятие. Ребята, я говорю вам до свидания, ну а вы не забывайте подписываться на YouTube-канал Смайлика. Ну а сейчас все вместе скажем пока-пока нашей Зое Сове. Совушка-сова, пока-пока-пока, крылышком взмахни и лети-лети. Совушка-сова,